Итак, всем привет, с вами Доминика, и вы на канале iCmelody. И сейчас я вам расскажу, что сегодня просто моя жизнь перевернулась, скажем так. Итак, сегодня я, как обычно, просто шла домой из школы, и и мы встретили котенка, маленького котенка. И мы пошли, я не помню, куда уже мы пошли, но суть в том, что за нами шел какой-то дядька в одних шортах. То есть, вы понимаете, что на улице уже холодно, и все в куртках ходят, а он в одних шортах, без майки даже. И, он дает нам в руки пакет, якобы с мусором, но там была коробка с хорошей обувью и шоколадка целая. Это был пипец. Мы выкинули этот пакет в ближайшую коробку, просто на улице найденную, и побежали, просто понеслись. Я никогда в жизни еще так не бегала. А этот дядька за нами, твою мать, мы так бежали с этим котенком, я еще на руках, он еще выпрыгивает, мяукает. В общем, мы еле-еле донесли его до дома. Он у нас выпрыгивал из пакета, не хотел в этом пакете сидеть. Ну, в смысле, мы его завернули в пакет и несли, он не хотел. Мы его посадили в коробку, он выпрыгивал из коробки, выпрыгнул из коробки, убежал, залез на дерево. Мы его еще потом с этого дерева снимали. Потом мы принесли его домой, начали мыть. И он начал орать, он был похож на сфинкса, просто это был пипец. Мы его мыли, еще дома горячей воды нет. В общем, кстати, хочу извиниться за свой внешний вид, снимаю видео на скорую руку. В общем, как вы уже поняли, я взяла этого котенка домой. Вот это маленькая прелесть. Несколько минут назад еще была на улице. Мы его покормили. Вот здесь у него коробка его. Ой, ребята. Так, сейчас. Опачки. Опаня. Мой хороший. Сейчас я сниму. Что? Маленький. Вылизывать. Мы еще не знаем, мальчик это или девочка. В общем, пишите в комментариях свои мнения, то есть как его назвать. И, пожалуйста, ребята, поддержите меня и этого малявочку, потому что я думала, да, я буду прятать его от мамы, что такое. А, блин, когда я зашла в свою квартиру, я просто поняла, прятать мне его негде. Поэтому я еще не знаю, что я буду с ним делать, но, ребята, я с этим котом расстаться не смогу. Пожалуйста, поддержите меня лайком, пишите свои имена в комментариях, как вы хотите, чтобы я его назвала. Он сейчас лижет свой хвост. И также подписывайтесь на мой канал, это такая красная кнопка внизу, чтобы увидеть, что же я сделала с этим малявочкой. И как его развивается жизнь в нашей квартире. И также, как поживает моя улитка Ахатина Боня. Вон она там зарылась в землю. В общем, пожалуйста, ребята, поддержите меня лайком и подпиской. И спасибо за просмотр данного видеоролика. Всем пока-пока, желаю каникул кота. Вот этого котика.